Называется коллектив «Драм Шторм». Ребята все из разных мест собрались, они играют. Мы познакомились в Севастополе в позапрошлом году, где я был председателем жюри фестиваля Отечества. Вот, и с тех пор мы дружим. И «Звездный городок» нас, конечно, объединяет. Итак, друзья, на прощание я хочу пожелать вам счастья, удачи, не болеть, мирного неба и хорошего настроения, и прекрасного лета. Мне очень приятно, что пришли самые-самые верные, самые мои друзья, которых я очень уважаю, которых очень люблю и ценю. И мне очень приятно, что жизнь как бы живется не напрасно. Спасибо. А если вам нравятся мои песни, мне как композитору очень приятно. Вот, поэтому я с вами не прощаюсь, но все-таки сейчас для вас выступает замечательный коллектив барабанщиков «Драм Шторм». Поехали, ребята!
Владимир Юрьевич, Откуда? вы забыли одну только песню. А какую? Недавно только прошел 9 мая, бессмертный полк. Поэтому вы должны ее исполнить. Браво! Но здесь без побед. Холодный снег слепил глаза, казалось, в июне нет конца. Машин скрипели тормоза, стучали бешено сердца, но шли упрямо на восток колонны вражеских солдат. Расчет у Гитлера простой — сравнять с землею Сталинград. Сталинградская битва, Сталинградская битва, ее тайны хранит потемневший гранит. Сталинградская битва, Сталинградская битва, нет, ничто не забыто, и никто не забыт. Здесь вел огонь железом спор, оставив свой зловещий след. Таких сражений до сих пор еще не видел белый свет. Час кульминации настал, ты слышал город, каждый стон. В котле войны кипела сталь, и рассыпался в прах бетон. Сталинградская битва, Сталинградская битва, ее тайны хранит потемневший гранит. Сталинградская битва, Сталинградская битва, нет, ничто не забыто, и никто не забыт. Сомкнулось грозное кольцо, не видел мир таких колец, и русский ветер бил в лицо, как свет расплавленный свинец. Фельдмаршал Паулюс, стратег, но в этот миг все понял он, и потемнел наш белый снег от черных вражеских знамен. Сталинградская битва, Сталинградская битва, ее тайны хранит потемневший гранит. Сталинградская битва, Сталинградская битва, нет, ничто не забыто, и никто не забыт.
Я ее пел много лет назад на Мамаевом кургане. Был большой концерт. Большой прямой концерт. Вел его Эдуард Михайлович Смольный. Замечательный режиссер. Вел Березин Володя, а режиссер был Эдуард Михайлович Смольный. И пришла моя мама. Она была старенькая, седая. На груди были медали. И Эдуард Михайлович Смольный, такой автобус стоял, слушал. Прежде чем был прямой эфир, большой концерт с Мамаева кургана на все страны мира, до Австралии, Америки, Новой Зеландии, Одессы. Вот, и он говорит, ну давай еще раз послушаем твою песню. Он ставит на стоял, звучит, и вдруг не было ни одного облачка, было рано утром. И вдруг дождик такой забросил, я посмотрел, белое облачко. Кто-то, наверное, дождик. Эдуард Михайлович сам себе под нос. Ну что же может быть лучше этой песни? И в это время появляется моя мама. Она приехала с Кашторонецкого района на электричке, чтобы посмотреть, как меня снимают по телевидению. Она подходит прямо в этот момент. Говорит, Эдуард Михайлович, это моя мама. Он так посмотрел, говорит, ой, вы были на фронте, воевали? Она говорит, да, дошла до Берлина. Он говорит, как вас зовут? Мама сказала, Евдоким Хищный. Эдуард Михайлович сказал, Евдоким Хищный, какой у вас замечательный сын. Спасибо, Эдуард Михайлович. Это было круто. И самое главное, я эти слова запомню всю жизнь. Потому что нужно заниматься своим делом, и тогда это будет все классно. А историю забывать нельзя. Великий подвиг советского народа в Великой Отечественной войне. Поэтому мы все опаленные дети войной, хотя я родился в 49 году. На будущий год мне будет 70, мы сделаем еще один концерт. Сегодня кто пришел, я очень благодарен. Я желаю всем крепкого здоровья, самого-самого хорошего. Я с вами не прощаюсь, я говорю до свидания, до новой встречи. Владимир Михайлов. На сцену, пожалуйста. Пожалуйста, сейчас еще два слова, потерпите. Какие люди на сцену идут. Я горжусь нашей дружбой. Это Вовочка. Поздравить с 40-летием, 40-летием творческой деятельности. Пожелайте здоровья, счастья. Володя Динамовец. Динамо как Спартак, а было. Ура! Никто не верил. Ой, кого я вижу. Вам микрофончик. Моя дочка, внучка, младший лейтенант полиции. А сейчас передо мной генерал, настоящий. Я мечтаю, что моя внучка есть кого брать пример. И вам микрофон, пожалуйста. Спасибо большое, Владимир Ильич. Я очень рада, что судьба свела нас вместе. И для меня это очень знаковое событие. На самом деле я потрясена вашим талантом, потрясена вашими песнями. Помню их с детства. Очень приятные, замечательные воспоминания. И вы знаете, я поймала себя на мысли, что, наверное, вот эта сфера, в которой вы трудитесь, она позволяет не воевать, но побеждать. Не штурмовать, но достигать все новых и новых вершин. И я вам от души советую, чтобы вы всегда это помнили. На самом деле, вы замечательный творческий человек. Больших-больших вам творческих вершин. Браво! Браво! Наши организаторы, офицеры России, мы хотим вам вручить такой диплом, который, так сказать, будет вам напоминать об этом замечательном дне, когда мы с вами вместе праздновали ваш замечательный творческий юбилей. Браво! Круто. А меня лично на память. Вы знаете, мы с Владимиром Ильичем познакомились недавно. Нас познакомил наш общий друг, герой Российской Федерации, космический испытатель Нефедов Сергей Иванович. Он, к сожалению, уже ушел, его ждут, там он из Смоленска приехал сейчас. И я очень благодарен ему за это знакомство. Владимир Ильич великий талант, великий любожитель, очень сильно любит женщин.
детей и свою семью. Великий патриот. Спасибо, Владимир Ильич. Сергей Александрович Ермоленко, вам большое спасибо. А вас, товарищ генерал, можно поцеловать? Мой концерт называется «Костер любви». Друзья, чтобы всегда у нас горело, конечно, не просто тлело, а горело, да. Костер любви. Своим близким, родным, старшим, у которых я всегда учусь, младшим, братьям меньшим. Мы любим свою страну по имени Россия. И я горд, что Центральный дом работников искусств ордена имени Ленина доверил мне эту сцену замечательную, на которой выступали самые знаменитые артисты советского нашей эпохи. Спасибо, ЦДИ. Я с вами навсегда. А вам большое. Все, концерт окончился. Мне ассистировал самый замечательный звукорежиссер в мире. Поверьте, у меня много концертов, где стал Юрий Николаевич. Вон он сидит, машет. Юрочка, я тебя люблю. Спасибо.